Вересні на сортах винограду середнього та раннього строку дозрівання регулюємо перевантаж кущів обрізанням зайвих грон. Саме цей осінній місяць ми полюбляємо за щедрі врожаї деяких сортів винограду, за їх солодкий смак та привабливий вигляд. І саме у вересні ми маємо найвищі врожаї середніх сортів, про які розповімо у нашій передачі. Здравствуйте, Здравствуйте. Сентябрь месяц, и хотелось бы сейчас узнать, сохранились ли сейчас еще сорта винограда среднего срока созревания? Да, значит, этот период характеризуется пятой фазой созревания винородных кустов. Значит, пятая фаза характерна вызреванием урожая, то есть грозди накапливают достаточное количество сахаров, Кожица приобретает мягкость, упругость. Мякоть приобретает характерную данную сорту консистенцию и вкусовые качества. Значит, в этой фазе самым главным мероприятием является сбор урожая. Значит, это основное. Дополнительные мероприятия, которые необходимо проводить, это защита винограда от грибковых болезней, чеканка и осветление кустов. Подробно об этих мероприятиях мы расскажем в процессе нашей передачи. Итак, сейчас мы будем говорить о сортах винограда раннего, ранне-среднего и среднего срока созревания. Мы находимся у сорта винограда преображения. Этот куст привит на подвой Феркаль. Этот подвой, значит, он карбонатоустойчивый локсирово-устойчивый и морозоустойчивый. Сила роста на этом подвое, как видите, очень хорошая. В кусту второй год было получено несколько гроздей сигнальных. Вот. И чем характерен этот сорт еще? Что он дает второй урожай на пасынковых побегах. Как видите, ягоды довольно крупного размера имеются. Вот, вот этот, это второй урожай? Да, нужно да? получать mm -hmm. второй урожай на пасынках. Значит, некоторые сорта дают довольно-таки крупные грозди и довольно-таки крупные ягоды. Хотя на пасынках как правило ягоды выступают ягодам, которые получены на гроздях у основного урожая. Вот. Но в данном случае эти ягоды довольно крупные. Значит, если у преображения ягоды достигают размера 5 см и более, то вот здесь вот на пасынковых побегах, на гроздях с этих побегах, вот до 4 см ягоды, как видите. Сейчас они еще набирают окраску. Практически им повесить еще недельку где-то при хорошей погоде, и они должны созреть. Ладно, да, им нужна температура свыше 15 градусов для того, чтобы эти ягоды набирали сахара. Я нахожусь около куста сорта Юлиан. Этот сорт значит, взял несколько золотых медалей за последние годы вот в этом году кстати тоже он взял золотую медаль значит он, у него особенность такая же как у преображения значит он образует на посанковых побегах довольно таки крупные грозди значит с такими вот ягодами как Ягоды тоже достаточно крупные да ну в данном случае эти ягоды имеют полразмера который этот сорт способен выдавать 5 сантиметров и больше пальчиковая форма розовая значит но ну, тем не менее значит, довольно-таки приличный размер. Значит, так же самое, как и преображение, ему где-то надо неделя, полторы недели хорошей погоды, чтобы он вызрел. И можно получить второй урожай. Следующий сорт, за которого я нахожусь, селекции капелюшного Василия Ульяновича, называется «Сенсация». Значит, как видите, вот пасынковый побег, и на нем образовались такие вот грозди. Значит, эти пальчики довольно-таки крупного размера. Если сравнивать с пальцем, то они до 4 сантиметров здесь уже видно. Ну вы взяли не самую крупную ягоду, я вижу с другой стороны, вот на другой кисти. Да. Да. Еще Значит, крупнее. есть еще крупнее. Значит, сейчас они так же само, интенсивно набирают окраску, сахара. Где-то недельку-полторы они будут готовы, так же как преображение и Юлиан почему этот сорт назвали сенсацией? Ну, сенсация, потому что в тот период, когда была получена первая гибридная ягоды, значит, новой селекции, они имели огромные размеры, эти ягоды, значит, свыше 5 сантиметров и очень яркую розовую окраску. Значит, такая, такая ягода очень ценится среди потребителей, значит, среди населения. Значит, ну и не так часто селекционеры получают такие сорта. Поэтому он, видимо, был назван таким способом. Сенсация. Я нахожусь около э, гибридной формы селекции Павловского и Евгения Георгиевича. Значит, сорт называется Ромео. Значит, характерен очень крупными гроздями. Видите, какая гроздь? Достигающая размера 30-35 сантиметров. Значит, вот такими сиреневыми э, сосковидными ягодами пальчиковыми. Значит, он имеет гармоничный вкус. Срок созревания у него ранний средний ближе к среднему. Значит, висит он довольно хорошо. И сила побегал большая. Значит, он сильно рослый. Урожайность очень высокая этого сорта. Значит, он уже давно созрел. Это выставочная гроздь, которая вот висит для посетителей. Сейчас мы сорвем ягодку и подегустируем ее. У этого куста это первый урожай, да? Да, первый урожай. На этот куст второй год. Ну, во-первых, на ощупь даже могу сказать, что ягода достаточно мягкая. Вторую дали. Ну, это тоже. Это тоже мягкая. Может быть, не такая э, мягкая, как первую вы мне дали. Видно, что уже как бы эта ягода перезрела. Это если внешне на нее смотреть. Ну а по вкусовым качествам сейчас определим. Спасибо. Виноград уже зрелый ягода сочная, очень сладкая. Ну и косточку уже можно сказать, что она достаточно темного цвета, темно-коричневого цвета, значит виноград полностью состоит. Она показала на солнце рубин, рубин. Ну и можно сказать, что эта ягода вот просвечивается на солнце. Янтарный такой вот и вид имеет. Мы сейчас находимся возле сорта былина, который меня поразил просто э, своим изобилием гроздей. Расскажите о нем поподробнее. Этот сорт селекции капелюшного Василия Ульяновича. Сорт средне, ранне-среднего срока созревания. Имеет розовый цвет ягоды. Рост порядка килограмм. Стандарт 800 тысяч грамм. Характерные особенности этого сорта выражены в его силе роста. Видите, какие мощные побеги. Вот, значит, этот сорт выбрасывает в основном на одном побеге по одной грозди основных гроздей. Выбрасывает, значит, осой практически он не поражается. Но у этого сорта есть одна очень интересная особенность. Он выбрасывает на пасынковых побегах довольно-таки крупные грозди. Значит, и этих гроздей на каждом из побегов может быть довольно-таки много. Вот здесь у нас есть побег такой, он находится на перегибе плодовой стрелки, значит он мощно развитый, я решил сделать эксперимент. Оставил на этом побеге, вот на семи пасынках, на шести пасынках 6 гроздей, 6 пасынковых гроздей, как видите, они довольно-таки крупные, и плюс еще одна гроздь основная, седьмая. То есть... Есть, и вы забыли еще об этой, о маленькой, то есть да. еще есть одна да, гроздь, я ее пусть считал. она небольшая. Значит, я ее считала, она идет в счете. Значит, вот первая у нас, вторая, третья, четвертая, пятая, шестая и, и седьмая. седьмая гроздь. Значит, эксперимент. Как видите, что эти грозди уже набирают окраску. При наличии хорошей погоды, значит, если у нас до середины октября продлится тепло, то у них Они есть быстрее, шанс вызреть, быстрее. да. да Основные быстрее. грозди как бы уже готовы. Значит, большая часть урожая собрана. Видите, какой цвет у гылины. Значит, такая интенсивно розовая окраска. Шкурка у нее средней толщины. Это хорошее качество в том плане, что осой будет поражаться она в слабой степени из-за толщины своей шкурки. Значит, он может хорошо висеть некоторое время. Значит, этот сорт морозостойкий. Родительская пара у него восторг красный на кишмиш новочеркасский. Морозостойка заявлена минус 26 градусов. Сила роста у нее огромная, устойчивость у нее высокая. Значит, хороший вариант для дачников, тем людям, которым некогда особо ухаживать. За сортами есть такая категория сортов, так называемая для дачников. Значит, выкидывает она в основном по одной грозди. Основной, то есть не требует нормировки дополнительно урожаем соцветиями гроздями значит и также можно получить второй фасанковый урожай что тоже немаловажно значит, во всех отношениях интересная гибридная форма значит, рекомендую для дачников я нахожусь около сорта который называется низина Селекции корольного Виктора Николаевича. Сорт среднего срока созревания. Третий год кусту. В этом году значит, этот куст купил водоношение. В прошлом году была маленькая сигнальная грусть. Значит, чем характерен этот сорт? Характерен очень крупной ягодой. Здесь составлена одна гроздь. Значит, ягоды достигают размера 20 грамм. И грозы достигают размера 2 кг и более. Значит, это основная вот гроздь, вот на пасынке созревания, видите, тоже довольно крупные ягоды. Почти не проигрывают э, расцветка основным гроздям. То есть, видите, они практически уже в созревшем состоянии находятся. Высокая гармоничность характерна для этого сорта, то есть сбалансированные пропорции кислота и сахар. То есть, я называю такими, такие сорта... Э, нравится их вкусовое качество, оно шикарное, вкус у них, называют, что вкус у них шикарный. Значит, сейчас мы подегустируем эти ягодки, я вот сотру налет на мы посмотрим ее на просвет, эту ягодку, рубиновый цвет у нее, видите, какая текстура у нее, такие штришки интересные. А Вот, эта ягодка более 16 грамм, значит, она может быть до 18, значит, вообще низина считается очень крупногрозным сортом и крупноягодным и очень урожайным сортом. А кусовое качество мы сейчас оценим. Ну, по цвету кусточки можно сказать, что он уже созрел этот сорт винограда и ну, достаточно сладкие и вкусный. Я хочу сказать, что э, сок до такой степени сладкий, что э, липнут даже пальцы. Да, значит, этот сорт... Он имеет гармоничный вкус. В нем присутствует как кислота, так и сахар. Очень хорошая сбалансированная пропорция. Значит, его во всех отношениях очень приятно кушать. Значит, он напоминает по вкусу перезревшую вишню. Я нахожусь около грозди сорта Низина. Значит, эта гроздь практически она имеет малый размер. Можно сказать, на усике плодоношения. Видите, усик такой вот она немножко, эта гроз не характерная. но размер ягоды, видите, какой достигает этот сорт. Значит, здесь выше 20 грамм. Эта ягода имеет размер, может быть, до 22 грамм даже. Значит, как видите, потенциал этого сорта очень высок. Сила роста позволяет делать очень хорошую нагрузку, но опять же при запасе древесины это необходимо делать. И это не молодые кусты нагружать необходимо, а кусты, которые уже вступили в плодоношение. Начиная с пятого года, например, четвертого минимум, можно нагружать даже двумя гроздями на побеге и получать сверхурожай с этого сорта. Но опять же при хорошей агротехнике, при поливах, подкормках и всех необходимых сопутствующих операциях. Ну, Значит. я понимаю, что эта гроздь не основная. Она не... На Это Эта гроздь она основная, получается, это не пасынковый побег, а это, вот видите, это побег основной. Но пасынковый. это была как третья гроздь, получается. А вот рядышком на пасынке. Вот пасынковая. Значит, ну, основной немножко даже крупнее. Да. Вот. Если сравнивать размеры... практически не да. основной. Да, да. И да. по размеру ягод... Да, значит, поскольку, поскольку кустик молодой, получается, значит, третий год ему, поэтому он в этом году себя только заявил, свои параметры. Значит, он еще не под полная нагрузка отступил от ношение Но начиная с следующего года уже можно увеличивать нагрузку и получать более серьезные результаты. А с пятого года уже нагрузка будет максимальной. То есть это довольно-таки серьезный сорт, его даже выпускают на арки. Вот в южных областях, на Кубани его выращивают на арках. Значит, грозит там максимального размера потому что большой запас древесины накапливается. То есть этот вид один из претендентов выращивания на шпалерах. На шпалерах, значит, и на перголах. Перголного типа шпалеры. Значит, это будет очень перспективный. Он уже есть очень перспективным сортом. У румбы снят уже, наверное, основной урожай. Да, румба давно убрана. Это сорт э, селекции Василия Ульяновича Капелюшного. Э, Сверхранного срока созревания. Нормальный год он созревал на начало августа. В этом году он созрел в третьей декаде июля. Основной урожай давно собранный. Основной урожай. И уже, видите, пасынковый урожай практически давно созрел. Даже пасанковый мы целый ящик срезали отсюда. Значит, порядка 7 килограмм пасомковых гроздей. Значит, этот сорт характерен тем что он имеет среднюю толщину шкурку, поражается в слабой степени, значит, и он прекрасно висит. Ну, практически не поражен. Значит, видите, значит, ягоды находятся в идеальном состоянии. Значит, это та груз, которая выставочно оставлена. Вот, они не портятся они висят прекрасно. Значит, срок уборки этого сорта может быть растянут. Значит, что тоже представляет некоторую хозяйственную ценность. Значит, да, где на плантациях, если не убирается в один прием, значит, его можно убирать несколько приемов. Даже вот, видите, он середина сентября, он висит прекрасно. Значит, очень ценный сорт. Его в последнее время очень, дают ему очень высокую оценку из-за своих вот таких вот качеств. Гроздье имеют размер до 35 сантиметров, ягоды обычно грамм до 10-12 максимально. Значит, По весу максимальная грузь какая была в этом году? В среднем 800 грамм грузи. Вот, да. да, да. да. Но ну, при хорошей агротехнике могут достигать и при нагрузке определенной, могут быть до килограмма. Но урожайность очень высокая. Здесь висит стены урожая. Значит, Этот сорт мне нравится. Этот сорт винограда называется Анюта селекции Виктора Николаевича. Срок созревания средний. крупно грозный, крупно-ягодный сорт. Ягоды достигают размера 20 грамм. Грозди достигают размера 2 килограмм и более при запасе древесины. То есть это будет сорт хороший, с большим запасом древесины на больших формировках. С большими веерами или высокоштамбовой формировки, или на перголах укрывных в нашей зоне. Значит, там он покажет свои максимальные кондиции. Значит, как видите, этот вот такие вот у него грозди. Значит, он еще созревающий, как бы не набрал еще свои полные окраски. Значит, размер вот, его будет э, ярко-розового цвета. Вкус у него медово-мускатный. То есть очень шикарный вкус для любителей мускатных сортов. Значит, сейчас я сорву одну из ягод. Ягодка имеет размер порядка 16 грамм. Вот такая у меня расцветка малиново-розовая. Полное созревание она будет ярко-розовая, почти бордовая. А вкусовое качество будут э, иметь оттенки, значит, привкус меда с мускатом. Значит, это очень выдающееся вкусовое качество. Мне, допустим, нравятся такие сорта с мускатным ароматом. Значит, и в этом сорте, как в рецепционном месте. Это очень вкусный сорт для любителей мускатных сортов. Анюта. Среднего срока созревания. Значит, еще где-то ей надо постоять недельки-полторы, и она будет в полном созревании. Значит, при наличии хорошей погоды. Значит, этот сорт ранне-среднего срока созревания характерен особо крупными ягодами, достигающими размера спичечного коробка, до 5 сантиметров. Значит, грозди у него бывают до полтора килограмма и более при запасе древесины. Значит, в том году у нас были такие грозди, по полтора килограмма. Значит, видите, какие ягоды. В данном случае эти ягоды имеют размер 4 сантиметра, но были здесь ягоды крупнее. Значит, полная окраска у них желтая с легким розовым налетом, с розовиночкой. Консистенция мякоти мармеладная, желеная, значит, кусовое качество очень высокое. Этот сорт может хорошо висеть на кустах и определенное время храниться. Во всех отношениях это очень-очень достойный сорт. Значит, Павловский Евгений Георгиевич в прошлом году на выставке в институте Новочеркасского винограда э, получил приз за этот сорт. Значит, приз э, за лучшую новинку любительской селекции. Значит, сорт монарх. Получил приз. Значит, пожалуйста, подегустируйте. А скажите, пожалуйста, основной урожай убран этого сорта? Да, основной урожай убран. Это то, что остатки. Остатки, вот видите, это небольшие грузи, те, которые остались для выставки. Ну, вообще, конечно, поражает ягода своим размером, я хочу сказать. Сколько уже сортов продегустировано, пожалуй, наверное, это самая крупная ягода. Вкус действительно. Очень приятный. Муската я не слышу, зато сладости, ну, вполне достаточно. И, ну, видно и по косточкам, и по мякоти, что сорт винограда достойный и уже вызревший. Дмитрий, а что можете рассказать о сорте Модерн? модерн, сорт селекции Павловского Евгения Георгиевича. Значит, этот сорт характерен особо крупными размерами ягод, ярко-розовой окраской, высокой гармоничностью во вкусе, высокими потребительскими вкусовыми качествами. Значит, как видите, размер ягод очень большой. При запасе древесины такие ягоды достигают 20-25 грамм. Вот одну из этих ягодок я сорвал. Достаточно крупная ягода. Это раннее среднего срока созревания. Этот сорт раннего срока созревания, а, да. но он может довольно-таки определенное время висеть хорошо. На кустах не портится. Это хорошее и даже качество. На нем сохранился налет. Да. На да. Есть такой белый налет. Пруиновый налет характерен для всех сортов в большей или меньшей степени. Здесь он характерен, значит средней толщины пруиновый налет косточка темная, значит, полностью вызревшая ягода, значит, консистенция средняя в мякоти, вкусовые качество очень высокие, то есть хорошая гармония, кислота и сахар. Я нахожусь около гибридной формы с номерным названием 217464. Значит, неизвестное происхождение. Чем характерны особенности этой гибридной формы? Она имеет очень высокую силу роста, Значит, сильно рослая, очень Высоч... высочайшая устойчивость к болезням. Значит, лист практически ничем не поражается, он такой шершавый, грубый лист, толстый кожа, кожа у него толстая, получается. Интересная окраска ягод. Крупно грозный сорт. Находился под сверхнагрузкой в этом сезоне. Значит, на каждом побеге было под подбег грозди. Вот видно, пенечек со второй грозди. Значит, по две грозди. Размер гроздей. Значит, около килограмма и более килограмма стандартно. Значит, вот такая вот раскраска у нее. Ну, неравномерная окраска. Неравномерная окраска, да, значит, ну, может быть, повлияла как бы нагрузка еще. Но вот он вообще-то, я так замечаю по предыдущим годам, что его такой он желто розовый двойная у него окраска ягод получается. Значит, чем он мне нравится? Он нравится мне за своей устойчивости, за свои силы и за способности тянуть нагрузку высокую и за высоких вкусовых качеств ягод. Значит, ягода у него плотная консистенция мякоти, значит, размер этих ягод порядка 10-12 грамм. Вот, значит, и урожайность очень высокая. Я нахожусь около сорта устойчивый до кучаевой значит, селекции докучаевой. Этот сорт среднего срока созревания характерен очень крупными гроздями. Ягода в полном созревании будет иметь желтый цвет. Значит, она еще в стадии окраски находится. У нас была низкая температура, дожди. Температура ниже 15 градусов, значит, ягода у нас не зрела. Сейчас наладила солнечная погода. Значит, все кусты как бы нижнего растения не убрали. Эта ягодка, вот сейчас она хорошо освещается солнцем, она будет набирать сахара, набрать характер окраску. Для цвета его будет полностью желтый. В прошлом году сорт устойчивый до Кучаева завоевал приз. Значит, третье место разделил с гибридными формами новейшей селекции, такими как Кармен. Значит, то есть этот старый сорт до сих пор берет призы значит, за свои внешние, внешнего вида крупных гроздей и таких вот желтых крупных сосковидных ягод. Но в данном случае куст находится под сверхнагрузкой на каждом побеге по две грозди. Вот, по две грозди. Но, ну, как видите, значит, это никак не повлияло на степень вызревания овес. Видите, как они прозрели уже до самого верха. Глаза коричневая. То есть сверхурожай не ущерб, как бы кустам пошел. Они способны, этот сорт способен. Значит, этот урожай как бы тянуть. Он способен его до конца довести, а вот этот урожай вызревает и параллельно вызревает вот побеги. Значит, эта э, картина продолжается с года в год. Значит, это испытано и раньше, в прошлом году, потоком нагрузкой. Значит, он из года в год дает стабильно высокую очень нагрузку, даже сверхнагрузку. При хорошем питании, хорошем поливе, значит, этот сорт выдает очень серьезные результаты. Вот, обратите внимание, старый, хороший проверенный сорт, устойчивый докучаевый, кучаева, среднего срока созревания. Сколько лет? Уже значит этому кусту практически 6 лет шестой год значит это куст полностью плодоносящий под максимальной нагрузкой вкусовое качество ягод гармоничный гармоничность высокая консистенция мякоти и упругая шкурка мягкая съедаемая значит во всех отношениях сахар высокий высокий во всех отношениях очень вкусный приятный сорт нужно взять на заметку. Да, значит, и форма ягоды очень привлекательная. Вот такая пальчиковая, она особо ценится у покупателей. Да, многие да. предпочтения отдают именно пальчиковые. Его очень как бы удобно кушать, вот так берет с пальцами. Значит, его как бы много путать с дамским пальчиком, то, что мы привыкли на юге, в Крыму вот кушать в свое время. Значит, он похож на дамский пальчик, ну, который настоящее название у него, хусами Хусайный белый. Значит, это устойчивый реку чай, но по внешности он похож на дамский пальчик. А по классовым чтобы... а качествам они разные. Хусайный раннего срока созревания, а это среднего срока созревания сорт. Значит, но ну, сахар довольно-таки высокий. Очень приятный виноград. Дима, ну и еще один сорт винограда раннего срока созревания на пасынках. Дайте ему характеристику и его название. Этот сорт называется юбилейного черкаска. здесь выполнена была прививка без пробуждения почки в прошлом году. Вот глаза, видите, какой толщины. Значит, на ней была оставлена масса посынковых побегов, потому что иначе нельзя было. Иначе бы это был очень жирующий побег, хотя и так он очень могучий. Видите, какой между у него более 20 сантиметров даже есть. Значит, оставлены были пасынки первого, второго порядка. Значит, на пасынках первого порядка завязались вот такие вот грозди. Сколько их? Значит, здесь было довольно много. Они сейчас и видно, сколько их здесь. Сейчас из них уже убрано даже. Вот. И размер ягод очень приличный. Значит, 4 сантиметра здесь есть точно, если сравнивать с пальцем. Значит, видите, какие ягодки. Вот это даже больше ягодка. 4,5 сантиметра. До 5, может, где-то вот так да. даже доходит. Значит, этот сорт, так же как и преображение, относится к таким сортам, которые способны давать высокий урожай на пасынковых побегах. Значит, это знаменитая троица Крайнова. Виктор преображения юбилейного черкаска. Значит, это пальчики розового цвета до 5 сантиметров. Значит, если на пасынковых побегах грозди имеют такой размер ягод, то на основных побегах, соответственно, бывают еще более крупные ягоды. Ну, при дегустации я могу сказать, что на пасынках уже эти грозди практически дозрели. Ну, совсем немного им нужно времени. Да. Вот, достаточно вкусная ягода, достаточно уже сладкая, но все равно присутствует какая-то кислинка еще. Да, потому что, значит, они еще не набрали сахаров необходимых. Значит, кислота еще не перешла в сахар. Фотосинтез продолжается. Хорошая погода, я надеюсь, будет способствовать более скорому созреванию этих гроздей. В сегодняшней передаче мы рассказали о сортах среднего срока созревания, а также о сортах раннего и очень раннего срока созревания, которые плодоносят на пасынках, на пасынках первого порядка. Как начинающим виноградарям, так и людям со стажем уже виноградарям, которые имеют определенный стаж и интерес к коллекционному винограднику именно, Значит, я советую иметь у себя в ассортименте такие сорта, как «Преображение», Ебрейного Черкаска, Виктор, Лелик, Богатяновский, Монарх, Модерн вот, и так далее. Низина очень шикарный сорт получился, Анюта. Это тоже же самый устойчивый для Кучаевой, старый проверенный сорт среднего срока созревания, но в очень высокой урожайности. Значит, эти сорта позволят создать конвейер на винограднике. То есть не одновременная уборка урожая сразу, а растянутая во времени, начиная от середины июля и кончая ну, середины октября. Значит, таким способом можно себя обеспечить всегда свежей ягодой, солнечной ягодой, которая будет вас радовать вкусовыми качествами различных оттенков.